Honda, втековский двигатель 2.4. Сейчас поднял машину по поводу стука дизеля. Вот он очень хорошо слышен здесь снизу. Такое впечатление, что что-то с выпускным трактом. То есть именно вот где глушитель стучит. Может быть, кто-то что-то посоветует. Сейчас мотор прогревается, стук становится меньше. То есть явно где глушитель. Очень похож на выпускной тракт. Это не масло, это пуш-сало. То есть каждый год перед зимой я все днище обрабатываю пуш-салом. Вот стук стал уже меньше. С колеса тоже не так слышно. Вот именно выпускной тракт. Где-то там грохочет. Забыл эндоскоп электронный на даче, который я сделал из микрофона и простого эндоскопа. Вот в следующий раз надо будет послушать им, конечно, повнимательнее. Но вот стучит явно где-то здесь. Я не думаю, что катализатор там болтается, потому что было бы слышно. Хотя сейчас мотор заглушу и постучу. В общем, если у кого-то есть какие-то наработки по этому поводу, по поводу дизельного стука Honda CR-V 2.4 втековского двигателя, тогда, пожалуйста, напишите. Спасибо.